Я вас категорически приветствую. Добро пожаловать в компьютерную игру «Санитары подземелий». Это санитары подземелий, магнум опус игропрома из студии Божья Искра, создавшие такие шедевры, как «Братва и кольцо» и «Буря в стакане» и «Гонки на маршрутках». По совместительству это очередной продукт, издаваемый фирмой 1С, ранее создавший множество багов в играх, которым не посчастливилось быть изданной этой компанией. Обе студии занимались переводом, так что их неминуемое соитие можно было предугадать. Их чадо – так называемый русский Fallout. Сюжет нам повествует о человеческом империуме, чьи амбиции в колонизацию космоса привели к появлению проблемы роста преступности в галактических масштабах. Для решения этой проблемы Империум ссылал всех преступников на необитаемую планету, полную безжизненных пустынь, свирепых животных, и отвратительных каннибалов, в надежде, что преступники никогда не построят на этом месте цивилизацию. Для краткости я буду называть эту планету Австралия. Туда попадали разные преступники, воры, убийцы, закладчики, 13% и блогеры. Весь этот сброд сумел построить не только цивилизованное общество, но и космический корабль. Второе, желательно и первое, необходимо уничтожить, дабы предотвратить попытку побега. Вы космодесантник Империума по прозвищу Кабан. Ваша группа Упырь работает под прикрытием, поэтому вас ссылают на эту планету вместе с остальными уголовниками на одноразовой капсуле. Если честно, вы ничем не отличаетесь от других преступников на этой планете. Ваши методы могут быть и будут схожими с методами убийц-головореза. Разница лишь в том, что вы работаете не за деньги, а за опыт. И многие люди по какой-то причине думают, что это равноценно бесплатно. Попадая в эту ловушку, люди начинают тебе доверять, наивно думая, что ты не перережешь их глотку, как только они перестанут быть полезными, то есть перестанут выдавать квесты. Как результат, все они становятся опытом в натуральном виде, ведь опыт – это то имя, которое мы даем своим ошибкам. И величайшая ошибка является выдача кабану задания уничтожить челнок любыми способами. Вы будете выполнять задания, хорошие или плохие, уничтожая все на своем пути, пока не дойдете до финального квеста и не заполните журнал до конца. Я бы сравнил основной сюжет с химиотерапией. Он долгий, он болезненный и имеет кучу побочек. Ты скорее всего от него облысеешь, однако высокие шансы, что ты к нему вернешься. Санитара подземелий – ролевая игра, поэтому нас сразу встречает меню создания персонажа. Как и большинство эталонов РПГ последнего десятилетия, в этой игре нельзя сменить имя. Более того, для максимальной инновационности были убраны опции смены пола, цвета кожи и прически. Я не уверен, дает ли санитар подземелью вообще сменить внешность персонажа. Как бы я ни менял эти опции, у меня всегда получался лишь Биджей Белскович, гигачат из Ривии. 5 характеристик определяют вашего персонажа. Они схожи с Fallout. Скиллы определяют твой билд. Скиллов не так много, однако их правильная комбинация разница между 6 и 60-часовым прохождением. Со скрытостью и огнестрельным оружием каждая твоя пуля, прилетевшая в нужное место, гарантированно убивает любого противника в игре. А прокачав медицину с ближним оружием, ты будешь неуязвим, пока количество крош хлеба в инвентаре больше, чем количество пули врага. А когда у него кончится пуля, ну, вы можете посмотреть сами. Шанс уклонения скалируется от навыка ближнего боя. По мне не попаду, даже если я этого захочу. Альтернативно, вы можете вложить все свои очки в имперское оружие. Ну, удачи найти бластерную пушку на планете тюрьме. Помимо скиллов и статов, есть перки и особенности персонажа. Перки в большинстве своем сосут. Особенности персонажа сосут в не меньшей степени, зачастую лишь ухудшая персонажа. Они оптимальны лишь при терминальной стадии минмаксинга, либо при желании растянуть удовольствие от боевой системы этой игры. Бой – это важная часть любого клона Fallout. По очень странному совпадению, каким-то образом, это относится и к санитарам. В этой игре есть тактическая пауза, однако применима она лишь при тактическом выпивании веселящего кваса или при тактическом занюхивании спайсов, чей стимулирующий эффект по какой-то причине длится в среднем неделю, потому тактическая пауза пригождается крайне редко. В целом, боевка развлекает лишь парочка интересных механик. Например, игра предоставляет нам весьма сложную систему стрельбы, о которой вы узнаете лишь из мануала игры. У пули есть хитбокс, чем можно воспользоваться, используя врагов как мясные щиты. Чему они будут настолько не рады, что пойдут бить своих же сослуживцев. Вы также можете занимать укрытие или принимать разные положения, чтобы минимизировать получаемый по тебе урон. Также у каждого существа в игре есть набор конечностей. Возьмем в пример главного героя кабана. Если конечность кабана получает крит, она становится поврежденной.
На каждую поврежденную часть тела кабана есть свой собственный дебаф, кроме головы. Если кабан получает критическое повреждение головы, кабан умирает. Эта система работает и на врагах, и игра позволяет вам отдельно целиться в голову, или на худой конец, в ноги или руки. Дело же в том, что у вас нет ни единой причины этого делать. Да, если в очередной раз за вами бежит нацменьшинство с катаной или калашом, крит по ноге способен его замедлить, а выстрел в ладонь может даже выбить оружие из рук. Однако из моего опыта, каждая конечность имеет одинаковые шансы на получение удара. А это значит, что удар по голове ничуть не сложнее, чем удар по руке. Пользуясь этим фактом, я никогда не обезоруживаю, лишь обезглавливаю. Мир игры весьма обширен и проработан. Возможно, если вы играли в Disco Elysium, вы помните про Ревошол, город утопии интернационалиста и прочего криминала. Этот город лишь калька на город Северный, главный хаб санитар подземелий. Disco Elysium побоялся поднять те остросоциальные темы, которые публично обсуждают санитар подземелий на каждом углу. Воистину, игра, опередившая свое время. Кстати, я там тебе 100 монет в карман кинул. За что? Не скажу. Город Северный настолько же мультикультурен, насколько мультикультурна Америка. Это значит, что город поделен на 3 области. Цивилизованный белый район, черное гетто и Чайна-таун. 3 цвета разделяют город, и все они настолько сегрегированы друг от друга, что переход из одного района в другой требует прохождения основного сюжета, потому что вам понадобится недюжинная сноровка и железный рассудок, чтобы выжить в наиболее опасных местах этого города. Сможете ли вы угадать, в чьем районе они находятся? Вследствие этого архитектура, NPC и стража кардинально различаются в 3 районах. Конечно же, если эта стража вообще присутствует. Братва из черного района избавилась от полиции и назойливых статистик, разрешив каждому открытое ношение оружия. Как итог, черный район считается самым безопасным из всех в городе, но только для меня и никого другого. Как и в Ревошоле, в городе Северный нет никаких правил, кроме правил спроса и предложения. Все находится в руках организованной преступности. Китайцы держат монополию на высококачественную медицину, делают лучшее холодное оружие и худшую горячую еду. Белые застроили половину города развлекательными заведениями с тупейшими названиями вроде «Казино Счастливое очко», «Клуб 69» или «Церковь». Могу лишь сказать спасибо, что у них нету бара под названием Вена. Воистину, русский Лас-Вегас. Черные же не работают, ведь в 2500 году они эволюционировали и научились получать пособие по безработице даже в наиболее суровых условиях. Их экономика держится исключительно на продаже кумар-травы. Однако парадоксально, каждое звено в этой индустрии выполняется белыми, то есть с вами, ведь самый эффективный способ получения денег на ранних этапах игры, после продажи пуш, которую вы обязательно заклипали сквозь стены из стира в первой локации, это перевозка и купля-продажа травы. Мешать вам в этом деле будут сами черные, ведь банда лодочников, являющихся по своей сути синдикатом, дерет огромные деньги за переход через реку. Более того, они препятствуют любому строительству мостов и другой инфраструктуры, что может навредить их бизнесу. В особенности по какой-то причине они не любят меня. К счастью, это легко исправимо. Эта игра нелинейная, или так говорит Пучков. По правде говоря, я никогда не видел последствия своих решений. Возможно, это из-за того, что после моих решений никогда не оставалось свидетелей, и сюжет продолжался дальше, будто их никогда не было. Возможное решение, о котором говорит Пучков в заставке, это дилемма, ударить ли мне квестовый NPC или нет. Я решу ее за вас. Если вы не ударите, сюжет продолжится как обычно. Если вы ударите, то вы увидите уникальный экран смерти, где нам показывают судьбу вашего отряда. И, может быть, расформирование вашего отряда в стройбат, бритье в монахи или опущение кабана в тюрьме. Они все забавные, поэтому я бы порекомендовал ударить каждого квестового NPC хотя бы раз. В Санитар подземелья есть множество ярких и колоритных персонажей. Например, ярко-желтых, ярко-белых, ярко-черных и ярко-голубых. Диалоги у этих персонажей подобающие, и обычно, если они не собираются тебя наебать, игра предоставляет много возможностей сделать это за них. В первой же локации, руководствуясь лишь своей совестью, я поочередно предал 3 людей. Этот метод прохождения является оптимальным и, вопреки заявлению Пучкова, единственным. Если вы все же решите начать честный и разумный диалог, я бы посоветовал вам как можно скорее передумать. Я помню, как, общаясь с обычным стариком из Черного квартала, я поделился с ним информацией о моей миссии на этой планете. И через секунду каждый атом моего тела почувствовал на себе эффект термоядерного синтеза. Тем не менее, игра все же предоставляет вам возможности погеройствовать. Один из квестов позволяет вам спасти случайную японку от изнасилования 2 татарами. В случае успеха вы можете мгновенно попытаться увести ее к себе в постель. Ведь, как известно, 2 ножевых ранения, попавших в нужное место, способны сделать любую женщину согласной. Мало кто знает, но квест основан на реальных событиях и повествует нам о первой встрече Дмитрия Пучкова с его женой. Этот квест автобиографичен, хотя были упущены пара деталей, о которых Гоблин предпочтет не рассказывать. Дмитрий Юрьевич вложил душу в эту игру, однако, возможно, ему не стоило этого делать.
Но чем дольше я играю в эту игру, чем дольше я смотрю на экран, тем сильнее я ощущаю на себе пристальный взор гоблина, съедающий меня изнутри. Однажды моя игра вылетела, и мой монитор на мгновение погас. В отражении я увидел уже не себя, а лысого мужчину лет 60, с дурным взглядом, как у больного шизофазией. После этого у меня появилось странное желание начать записывать обзоры, а во сне начали явиться свиньи. И все же, я не могу понять, что хотел сказать Гоблин этой игрой. Рассказать про ужасы капитализма, про расовые конфликты, может про свободный рынок, неразделенную любовь? Политический компас Дмитрия Юрьевича все так же остается загадкой. По итогу хочу сказать, что если вы терпите ужасные боевые системы, любуетесь уродливыми пустынными пейзажами, любите интересно прописанные диалоги и ненавидите другие расы, то вы скорее всего фанат Fallout New Vegas, и возможно вам понравится Санитара Подземелья. Да, я сравнил Санитара Подземелья с одной из самых высоко оцененных RPG за историю индустрии видеоигр. Но я хочу признаться, что я не фанат ни того, ни другого. Возможно, дело во мне. Возможно, чтобы понять Санитару Подземелья, мне нужно принять на грудь пару рюмок водки. А чтобы понять Fallout New Vegas, пару шприцов эстрогена для завершения гормональной терапии. Несложно дать санитарам Подземелья трезвую оценку, поэтому я порекомендую вам Купить. его самим и пройти самостоятельно. Поверьте мне, это незабываемый опыт. Uva, uva.